присутствовали 316 человек. В том числе наша команда из семи человек, и народу было много, и бои были Свет только стал старшим тренером, и как бы у нас не было особо, особо времени, так особо, чтобы мы подготовили команду. но ну, я надеюсь, что в следующий раз мы усилим, создадим какие-то сборы.

Пошли все я, я за и не знаю, где немножко э, с главным тренером области, чтобы они отдохнули, дать немножко физухи, чтобы они набрались из подготовки. А после этого, возможно, проведем сейчас будет у нас несколько ряд турниров и будем уже готовиться к зональному первенству, чтобы отобраться еще раз от чемпионат Украины, который будет отбором перед, перед чемпионатом Европы.